День ареста завершен. Теперь можно и со спокойной совестью на рыбалку сходить. О том, как прошел этот период в нашем регионе, рассказали представители областной рыбоохраны. Этот нерестовый период в какой-то мере был знаковым для рыбинспекции. Электроудочники практически уничтожили все живое в водоемах. А потому главной задачей было сохранение водного мира в нашем регионе. Были задействованы практически в этой работе все районные госадминистрации, все службы, какие, которые каким-то образом совместно с органами рыбоохраны охраны занимались наведением порядка на водоемах. То есть задача номер один стояла перед органами рыбоохраны увеличить в значительной степени, увеличить популяцию рыбы. Одной из новаций этого сезона нереста стала горячая линия, по которой не безразличные рыболовы могли сообщить о фактах браконьерства. Кстати, такая новация себя оправдала. Тем не менее, не обошлось и без прецедентов. Тем не менее, все равно вскрыто запретный период 1721 нарушение правил рыболовства. Из них 505 э, – это за браконьерство. Задержано три бригады так называемых электроудочников. Изъяты лодки с моторами, на которых браконьеры осуществляли незаконный лов рыбы. Все они находятся до решения суда на штрафплощадке. Запретные орудия лова и рыба. Рыба, рыба изъята в количестве до полутора тонн. Не так страшно тот браконьер, который несет сумку рыбы, который везет машинами, а зачастую грузовыми машинами. Было, значит, пресечено порядка где-то 103 случаев незаконного перевоза рыбы. Ну, общий вес их составил, здесь уже огласили, что где-то совместно с сотрудниками АИБ где-то до 20 тонн, как бы было пресечено незаконной перевозки рыбы. Теперь следующим этапом работы рыбинспекции станет зарыбление водоемов. Уже выпустили малька, щуки, теперь возьмутся и за другую рыбу.